Зачем? Зачем ты пошел? С кем ты пошел воевать? Мне позвонили, сказали, работа есть. Я пошел работать. Автомат ты в руки взял? Зам? Как? Зам? Да. Так зачем? Не дали его. Я для его чего? Твой На, тех... это твой автомат, держи. Ну, я, ну. Не знаю, моют не моют. я не знаю, это или не может. Я не расписывался ничего. Ну дали в руки тебе автомат, да? Против Перед выездом ты... мне дали в руки, Слушай, До меня этого меня не было. Автомата. Против кого ты шел воевать? Против кого? Что тебе сказали? Против кого ты воевать? Мне сказали, воевать? мы едем на Песке. Я говорю, против кого воевать ты шел? Если я еще раз повторю вопрос. Против Америки. Мы начнем с... О, против Америки. Правильно. Мне сказали, что американские войска зашли на территорию Донецкой и Луганской области есть на территории Украины, я правильно? На понимаю? территории Украины. Вот прямо американцы. О. Мне сказали я американский не контингент. Я не знаю, американцы. И много ты много увидел американцев здесь. Я никого не видел. Никого американцев не видел. Тебя, понимаешь, не видел. Тебя, как людину, тебя как людину переодели с мокрого и холодного в теплое. Сейчас да. ты еще и отогреешься. Вот. А ты идешь воевать против своих братьев которые разговаривают на русском языке даже почаще, чем на украинском, а ты слушаешь этих дебилов, бля, по телевизору, блядь, пищащих о том же, что, понял, ты понял, Я ты уже... сначала взял автомат, пошел пострелял, а потом понял, а тебе рассказывали про то, что в Донецке газом травили этих наших бойцов, кто-то рассказывал, почему в Life's News это не показали?